разрезал ли лошадь и спал в ней. Чем тебе не зерговская тема? Сказки мне тут рассказывает. Погода хорошая. С друзьями спортом занимаемся. О! Спорт это круто. Сам сегодня со спортзале был. Со спортзале. Да. С понедельника у меня, короче, такая жара будет со спортом. Я еще с инвалидом занимаюсь. Так что. Сейчас снова надо форму набрать. А то за месяц поспустилось немножко. Ты когда в спортзал пойдешь? На моих сканерах опять зеркало. Не знаю. Они летят к тебе с юго-востока. Ответ такой, знаешь, так себе. Не, я просто посмотрел на этого инвалида, понял, что... Ты еще больше инвалид, да? Да.